Thank you. Як і всі діти, був бешкетником, звісно, як і всі хлопці, був добрим, любив дуже читати. Купували книжки, виїжджали з Харкова, він міг з Харкова до Первомайського прочитати вже всю книжку. Дуже любив читати, любив читати казки, любив читати про динозаврів. Історичні книжки дуже любив. Історію, історію цікавився з дитинства. Ну, Дуже любив займатися спортом. Батько відвів його в другому класі, мабуть, так? Да, так, в другому. в другому класі він його відвів на бокс, на секцію бокса. І так і з дитинства він і залишився в цій секції, І школу закінчував. І вже в школі в 11 класі їздив на різні сорівнування, займав перші місця з різних видів спорту. Він захоплювався не тільки боксом, захоплювався єдиноборствами, захоплювався повноконтактним боєм рукопашним, греплінгом, ну і ще там деякими видами. Вже після того, як вступив в інститут і вступив до лава ЗОВУ, боєм. боєм почав займатися. Залучав його до соревновань ППС пожарно-прикладний спорт. Вот. Ну а потім він пішов по своїм соревнованням, по, по боям. Греко-рімська боротьба. смешанные бои, живой бой, потом в институте он вступил, народная дружина в Харькове у них было движение свое, народная дружина, они допомагали пенсионерам, даже вплоть до того, что расчищали от снега, да, mm -hmm. эти самые дома престарелых. Следили за порядком в парках, чтобы сметя не разбрасывала Не хулиганили, не баширили люди. Ну, то есть как рейды народной дружины были. То есть их привлекали. Вот. А потом он перешел в Центурию, движение было как Центурия. Но это все до боевых действий. мире первое место. Это в двенадцатом году, 26 октября получается. Mm -hmm. Вот. А потом пошло смешанное набор, здесь вот где-то грамоты есть и по джиу-джитсу, то есть везде. Mm -hmm. везде он. То есть он его интересовали любые виды спорта. Он учился в инфизе, учился. реабилитолога, Да, терапевт реабилитолог по профессии я мой сын. Почему? Он говорит, это не мое. Мое, ну, я себя вот хорошо чувствую э, военным. от людей. Э, вот это говорит мое. Ну а когда война началась, по, он уже все. Он сказал, что ну, нам надо защищать. Если, мы, если не, мы, мы не будем защищать, значит некому будем защищать. То есть идейных людей, как правило, у нас мало, те, которые действительно защищают Украину. Поэтому он работал над тем, чтобы молодежь при, при, приучали здесь к патриотизму, вывозили их на полигоны, устраивали им разные конкурсы там учения, да, проводили, учения проводили и они и в палатках жили и э, там условия выживания им устраивали то есть как вести себя и также учили тировой стрельбе как обращаться с оружием человек должен был быть чист внутри себя душой он должен быть чистый Поэтому у них как бы э, вредные привычки, то, то есть как курение, алкоголь, наркотики, это было строго запрещено. большая любовь к животным была, и он очень-очень, э, как бы сказать, обижался, точнее не обижался, а был недоволен, когда если э, обижали животных на улице, неважно не домашние это животные или бродячие или это э, дикие животные, у него была большая любовь животным. Очень любил их. В школе это единственное, что он, он всегда у нас приносил домой котят со всего района. Самое большое количество, которое у нас было, это было 22. Котенка? Да. Да, ну, которых вот да, которых выкидывали, которых люди выкидывали в ящиках, как правило, около подъезда ставили коробки, вот он приносил, ну и потом сами с ребятами с находили хозяеву. В у него получалось всегда пристраивать. Да, пристраивали котят. Он с войны, я даже не знаю, какое количество привез животных, я не знаю, но больше 30 это точно за все время, и он их тоже пристраивал. Постоянно. Да, потому что он с детства, будем говорить, вырос с животными. У нас как бы охотники в роду, и у нас собаки охотничьи, и вот он с самого детства собаки, коты, то есть его любовь к ним с самого детства была. Зоология, биология, он даже участвовал в олимпиадах, поэтому у него там даже грамоты какие-то были, по-моему, серебряная, да, mm -hmm. по олимпиаде. по в седьмой школе он, он был была был, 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 был. С одной стороны, он был очень мужественный, а с другой стороны, он был очень добрым. Да. это же за Харьков, за освобождение медаль mm -hmm. места Харьков. Он с детства такой был. Он был патриотичный очень. Завжди патріотичний був. І як тільки закінчив школу в чотирнадцятому-тринадцятому році, закінчив школу, а В чотирнадцятому році, коли вступив до Лава він уже їздив на Донбас захищати Донбас. Тобто у нас вибору не було. Я вам зразу скажу. Якби я може і лягла посеред порогу, нічого б не, не сталося, він би все рівно пішов на війну. Перший раз сказав, що їде в лагері на отдих відпочивати. Тобто навіть правду не сказав спочатку, так. Да. щоб мене... в мене Київ, Київ поїхав. Якби в Київ поїхав, а поїхав в Авдіївку. Отже, коли повна штабна пішла, так, війна, то це я дуже гарно пам'ятаю. Ночью йому дзвонив командир два часа ночі і сказав, що збиратися Срочно до Харькова. Контакт. Він готувався до повномасштабного вторгнення, то і готував молодь. Вони знали, що буде війна. Все нам казали, але ми не вірили, чесно кажучи, вдома. Було таке, що навіть до скандалу доходило. Ми йому доказуємо, що не може такого бути. Він каже, буде подивитись. Ми його вмовляли, бо Ліза була вже вагітна, і казали, що дитина може залишитися без батька. Він, він казав, що вона знала, за кого вона виходила заміж. я військовий. І варіантів не буде, я все рівно піду захищати. Як він казав, якщо не ми, то не ми. Он всегда первым делом заезжал к моему отцу, к дедушке. У них была очень сильная связь. Вот. И мы всегда собирались. Самое первое, это если он ехал домой, он всегда звонил и говорил, встречаемся у дедушки, потом уже едем домой. Лиза нам сначала позвонила, что Олег получил ранение, что его отправили на госпитализацию и на операцию. И он все время с момента получения ранения был в себе, он смог завести колонну, вернуться к Медевакуаку сам на мотоцикле, на квадроцикле. И после этого его госпитализировали, провели операцию, но нельзя было его транспортировать на вертолете. Везли очень долго машиной. За это время у него три раза останавливалось сердце. запускали. Но все-таки довезли его в больницу в Днепр. И уже там последний раз, четвертый раз, у него стало сердце. И уже не смогли запустить. И через, получается, сутки Лиза перезвонила, когда это произошло. Ребята к ней приехали, сообщили. И она перезвонила мне, сообщила. Дедушка не пережил. Дедушка 9 дней. На 9 дней. 9 дней. олегу было. Потом следующий... Как погиб день. Олег и да. дедушка. Не, сердце не выдержало, не выдержало, и, сердце. и похоронили дедушку. Осталась теперь только внучка, ну вот теперь будем достойно воспитывать внучку. У нее характер, наверное, стальной, как у папы. Она когда серьезная, очень похожа на Олега, а когда улыбается, на Лизу. Ну, мне кажется, они в детстве чем-то между собой были похожи. Они оба боевые, и Лиза, и Олег тоже. Всегда рассказывала, как ребята. ребята. Ребята он всегда тоже подтягивал, привозила домой в гости. Мы теперь с ними тесно общаемся постоянно. Как говорится, чужих детей не бывает, они нам как дети. Ну, у них такая была и есть, наверное, позиция такая, что они друг за друга. То есть они друг за друга, они знают, что если за, за спиной за его стоит э, кто-то из его команды, он надеется на это, и он как бы уверен в них. Поэтому они друг за друга постоянно, ну, как бы... Они как семья. Да. Это, то есть, они никак, они, и они есть. И есть семья. Олег да, всегда говорил, семья, что это, это, его семья. это моя вторая семья. Все, да. все побратимы его, это вторая семья. Да, поэтому у них там не делился командир, не командир. Да, непосредственно Олег как командир принял, получал боевые задачи, а разрабатывались они вместе с ребятами. То есть, советовались вместе операцию, когда готовили, они вместе разрабатывали ее и непосредственно наш... принимали участие все вместе. Поэтому как бы у них не было кто-то главный, кто-то не главный. У них все, они как один кулак были. Ну, он нас всегда успокаивал, что не переживайте, его всегда корона была, держаться. Мы обязательно победим.